Хочешь малюсенький кусочек сыра? Первое, что я помню, это Лукас. Ты ей действительно нравишься. Может, это знак, что я должен взять ее домой? Привет, мам. Думаю, я назову ее Белла. Мы играли в мяч и в «Не грызи тапки». «Не грызи тапки». Его любимая игра. Белла, это просто снег. У меня была семья и место, которое я называла домом. Белка, белка, белка! Я заблудилась. Эй, там собака. Похоже, ей нужна помощь. И оказалась очень далеко от дома. Как тебя зовут? Софи? Сэдди? Белла? Белла! Хорошая собака. Белла! Мир оказался больше и опаснее, чем я могла представить. Уходите оттуда! Эта собака спасла ему жизнь. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. Ну ничего себе, еда! Я поняла, что с каждой преодоленной преградой, с каждым пережитым страхом, я становилась еще чуточку ближе к дому, где меня ждали. Домой.